Ну что ж, всем привет, с вами снова Noxel, и мы продолжаем. Это, кажется, седьмая серия игры Wolfenstein The New Order. Вот, начинаем мы с такой комнатки. Напоминаю, по-моему, нас в какую-то тюрягу упекли. Ну, специально, да. Чтобы подобраться к какому-то мудаку. Или мутихе. Вот мы видим робота. И какого-то козла. Правую руку вот сюда. Ну, давай. Стрёмно даже. Так, спокойно. Это что, татуху так делают? Прикольная татуха. Жалко, в жизни так не делают быстро. Положил так руку, засунул, тебе сделали что хочешь. Выходите за дверь. О, чувак, я бы тебе помог, да, но... Может, я могу помочь? Падлы! Блин, ладно. Оу-оу, чё тут? Стражи так оценили обстановочку нашу. Чё за нига? Now I can remember Nymir how many weeks long, months maybe. Not many survive for long. I was fighting the Nazis in Africa. I held them back for a while, my. В Африке? It was too strong. Now I just try to survive, day for day. I'm looking for a man called Set Roth. I have heard of him. Survived in here longer than any other. He's in Block 4. They want to go there. They need a rector uniform. Whoever dumped! Look for a prisoner over there, by your right, dressed in a Block 4 uniform. Say now, Miss Milo. I heard his wife is quartered in our block. Maybe that will convince him to trade the uniforms, Medio. But they need to distract the guards first. Так, управлять бетономешалкой. Для начала мы что сделаем? Опс. Простите. Я не хотел. О, сейчас будет интересно. А ну, давай. Не? Я не понимаю смысл. Так, ладно, давай. Раз. Два. Ага. Кажись, понял. Раз. Два. Три. Машина сгорит. Оу. Окей. Этот так стоит тут, я не знаю, жив ли. Слева и справа от него. О-о-о. Бомбата. Катя, это вообще девушка. Да? Милая, так мило. И Борис. Борис кончает. Мило? Dead. Oh God, she lives. If you're willing to swap uniforms, you can find out for yourself. Okay. Hurry. Никто не заметил. Na, wie sieht's aus? Können wir wieder anfahren? Die Lager sind geschmolzen. Brauchen wir ein paar Mechaniker. Die kommen erst morgen wieder. Ja, dann machen wir Schluss für heute, oder? Ja. Komm, gehen wir saufen. Warum denn nicht? Aufgemerkt, Gefeile! Die Fabrik ist fertig geschlossen. Geht zu neue Quartiere zurück. Insassen von Block 4 durch das rote Tor. Insassen von Block 6 durch das blaue Tor. I hope they find what they seek, my friend. My name is Bombati. William J. Blazkowicz. Be safe out there. Safe. Все.
Да, сюда мы не пройдем, а вот сюда можем. Катя, привет. Чё? Ё-моё, с этой тюряги точно не убежишь. Так, что он нам сказал? Там четвертые ворота какие-то, вот. Спокойно. Не, сюда мы и пройдем. Давайте почитаем, что нам вообще нужно найти с это рота. С это рота. С это будьба. Надеюсь, вы поняли. Кто понял? Ой, ставьте. Я помню его лицо по фотографиям. А я-то не помню. Слушай. Так, есть тут где-нибудь там подкат коллекции, письма, улучшение здоровья. О, так, смотрите, сколько можно было улучшить здоровье. Ёлки. Ни хрена себе, сейчас уже с 200 можно было бегать, наверное. Так, ты помнишь, а я-то не помню. Хорошо. Вот как-то ночью пришли. Чё-то тут больше всех. Сет Роф. Look at this Shimshin. So much muscle and physique. What for combo? You said Roth. I'm not sure yet. What do you know of Sett Roth? If that you should. Source of the Nazi technology. I'm here to rescue you. You're here to rescue. This is wonderful. He's here to rescue me. We will rescue him. And then, get away, Shimshin. Don't waste your time. I swore an oath to never betray the secrets of Das Yichud. Oh, fuck your oath. People are dying. The resistance calls on you. So it's a transaction of sorts, right? My personal freedom for the secrets I swore to keep. Sacrifice my honor on the altar of righteousness? Well, permit me a moment to consider, Shimshin. Here's my proposition to you. Aid me in closing this place down, and I will seat you and your comrades at the table of true power. Deal. I've been working on a little project. That machine there, it moves because of stolen Das Yichud technology. I know it very well. Now this... Don't look at this so bluntly. This, what this I can seize control over that machine, level the gates of this place, free everyone. I only miss one more part. Name it. That's a power source. Now, that machine, well, its electrical systems are powered by a detonic battery. You can find the detonic battery at the service station at the command building. It's in a different lock, lock 6. If you can disable the automatic security systems monitoring the exits, you'll be able to make it into block 6. I believe that there, at the guards' barracks, there's a control module. It controls the security systems. Find a way in. Locate the control module. Disable the systems. Come back to me. Okay. Так, включи систему безопасности, которая вон там. А как мы туда проберем? Понял. Как это? Сейчас все будет. Опс. Ё-моё, там была девушка. Серьезно, что ли? Пипец. Мексика. Он мне показался на это. Как его там? Шоу из шестого форсажа. Да, совсем наркоман. Так, идем дальше. Тут у нас... Ё-моё, а чё это вообще за место? Это типа морга что-то, да? Потому что их тут сюда так скидывают. Да. Чё у нас? Мойте руки. Странно, куда делось 50 хп моих. Можете отмотать и посмотреть, куда же они делись. Было 120 и стало 80, но потом уже 78. Ё-моё, тебя что, школьник озвучивал, парень? 60 хп. Падла, я тебе сейчас встану и... Блин. Тихо, нет! Сволочь.
Мерзкая козявка. Я говорил, когда школьник озвучивал. Переводил это тоже. Только попробуй, сволочь, еще раз это сделать. Я тебе, блин, сволочь! Не, выжить. Ну или хотя бы в сознании оставаться после такого нереально. Ёлки. Это что такое? Такое у нас было. Что-то такое у нас было. В Far Cry. Я помню кучу трупов. И в Outlast во втором, там, где мы в этом печку эту залезли. Погодите. Собака. Я не знаю, как собака. Надо, наверное, собаку порешать сначала. Иди сюда. Иди сюда. Порешали собаку. Не надо! Опять эти звуки. Они меня бесят. Реально, они меня не бесят, а пугают. Вот так вот правильнее будет. Надеюсь, ты не услышал, что я сейчас твою собаку порешу. Сколько их тут? Из 20 хп это все сделать? Это... Оу, там еще кто-то идет. Твою мать. Давайте посмотрим. О, все. Держите меня семеро, блин. Сейчас я этого школьника... Тихо. Надеюсь, он смотреть сюда не будет. На, паскуда, блин! Сволочь! Текс. Да, вон. Оу! Это то есть он сейчас это делает. Падла, я к тебе сейчас еще поднимусь, сволочь. Ладно, давайте вот сюда пройдемся. Нам наверняка надо сюда. Текс. Оу. А, блин, я подумал, ты человек стоит. Совсем уже тронулся. Да. Опа. Это, конечно, все очень хорошо, но их тут столько. Без огнестрела тут просто не обойтись. Ну иди сюда. Все, падла. Я сказал, что я тебе в жопу его засуну. Че? Очень классная система. То есть ставишь блок и по тебе не проходит урон, сразу же левую кнопку. То есть если играли, если вы фанат Ассасина, я думаю, вам тут вообще будет все легко. Можно против вот таких вот идти в бой прям с ножом. И не бояться, то есть, потерять хп. Все довольно-таки... Ну да, вот смотрите. Иди сюда, падай. Ну ладно. По-моему... О, 30 хп у нас? Интересно. Сейчас 8 глава. И... Мы, то есть, уже должны были поднять 8 штук. У нас уже... То есть, 50 хп мы просрали. Можно так сказать. Сейчас спрятали нож и побежали. Вот эта штука отключена. Вернуться к сету. Что ты? Ты слышишь? Sometimes we have to find other ways of resistance than violence. The slightest adjustment. Of the chemicals destabilizes the mixture. Structural soundness erodes. Mold develops. Security systems. It's done. Wow, Shimshin. What is your name? John Shimshin. Blaskovich. Yes, Blaskovich. So, now the security systems are disabled. You can go past this gate, back through the factory,
out the blue gate inside Block 6 where the command control building is located. Sneak inside, get the detonic battery. Please act urgently before anyone notices what you have done. That's the high angle. What's that? That's good luck. Окей. Спасибо. Так. Думаю, тут нас тоже ждет сюрприз. Так, тихо. Тихо действуем. Он сказал, чтобы тебя никто не увидел. Идем, чтобы меня никто не увидел. Сюда нет. Вот сюда, наверное, да. Что-то тут вообще тихо. То есть там у нас жизнь идет. А тут ни одного человека. Не знаю, может они тут и не должны быть. Что-то мне резко захотелось подняться наверх. Буби! Ну, паскуда, ты что тут? Ой, я тебе сейчас Буби устрою, если встречу. Где-то тут они, наверное. Твою мать. Тихо. Монстр. Вот этот Буби тут, наверное, сиделки устраивался со своей шлюхой старой. Пахнет. Да. Да, это я. Ну, да. Все ясно. Хорошая у них охрана. Посмотрел на меня, что за нафиг? И пошел дальше. Ну иди. Он еще кое-кто у нас. Действует вот один, да. Не, ничего. Абсолютно ничего. Так. Тут ничего интересного. Спускаемся вниз. Можно еще вот сюда зайти. А можете не заходить. Так. Я думаю, где-то на... Ой. На одном из этих уровней мы встретим... эту сволочь. Ты тут один? Если ты тут не один, это будет очень плохо. Вот видели, как я уклонился? Так, тут еще можно пройти, да? Угу. То есть можно спуститься и там, и тут. Хорошо, это радует. Ага, или тут нельзя спуститься. Это не радует, тут, наверное, что-то найти можно, да? Угу. 50. Вот теперь у нас полностью. Мы, не знаю, экипированы. То есть 130 максимум и 100 максимум. Не смотрит, никто не видит нас. Тех пару. Вот максимум. Тут кто-то стоял. Собака, я слышу собаку. Ух ты, ё! Да, напугали меня так знатно. Ну ладно, бывает. Так, что у нас? Сохранение прошло, значит, сейчас что-то будет. Интересно. Надеюсь, ты не обернешься, чтобы посмотреть.
не обернулся Лилия. Да? Так, куда ты пойдешь? Ой. Кто это? Это я. Ну давай, сделаем эту штуку. Опа. Реально, система из Assassin's Creed. Очень. Ёптик, это что за крышня? Это какой-то, я не знаю, футуризированный игрок Доты, что ли? Оу-оу-оу. Да. Знатно так током. Ёлом топнуло, как говорят. Ай. Жахнула на меня своей кочергой этой. Вот это вот Герфаус? Вот этот. А, вот кто это у нас. Это не игрок Доты был. Это. Давай, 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 успей. А сейчас он встанет, не трогай. Поднял? Поднял. Он следующий должен быть. Ой-ой. О, да-да-да. Вот бей железо. Давай, убей, пожалуйста, таким же образом. Да. Да! Нет, живая сволочь. Что-то он ей сделал, знатно. Привет. Где отсюда? Свои рожи. Фу, блин, твою мать, это он челюсть так сломал. Слушай, у тебя что-то в зубах застряло, кажись. Пока. С тобой было приятно поговорить, но... Пока. Все, нас ты трогать не будешь? Нет. И меня. А, меня ты уже сможешь. Но рот ей переет знатно так. Куда садиться? Вот сюда? О-о-о. Посмотрим. Пошли. Хорошо, что мы это, но там же еще Бубби остался. А, я сделаю проще. Натик, господи. Ну да, тут разрушаемости нет. Почти никакой. Тебя раздавить, что ли, сволочь? Да, жизни у нас есть. Это плохо. Хорошо, переключаемся на пулемет. Сейчас взорвется. Фу! Да, жизнь не восстанавливается, это не может не радовать. Так, кто-то тут меня валит, да. Так, я не закончил свою мысль. То есть Бубби, вот тот педик еще жив. И он может мстить за свою эту штуку. Штуку старую. Но знатно мы ей расковыряли. Ну, не мы, а вот этот робот ее расковырял. То есть я не ожидал, что такое в этой игре тут покажут. Челюсть прям сломана как бы. Стрелять, твою мать. Я говорю, ракетами стреляю, а оно стреляет пулемет. Нормально. Оу, прям в мясо. Супер. Так, ну ты против кого идешь, робот? Ты вообще понял, кто я, а? Козел. Ты че, рамсы попутал, паскуда? Сейчас сам себя и взорвешь. Бум. Давай взрывайся быстрее, спасибо. Интересно, до скольки восстановится жизнь?
Жизнь восстанавливается, когда мы подбираем броню ребят этих. То есть, так, что он сказал нам? Высадим. Ну, вставай. Блин, мы тебя высадить. Беглецов? Он же тут один. Вот, сейчас мы возьмем вот эту штуку и возьмем все жизни. Смотрите, опа. Опа. Угу. Броня повышается. Что он делает? А, он открыл. Давай, двинем робота. А, во, бегут. Ну, давайте. А от кого их защитить, скажи, пожалуйста? Ух ты, ё! Сирена. О, сейчас будет. Кто-то меня так знатно валит, ага. То есть все заключенные из блока B4 или даже еще какие-нибудь, они мы их берем с собой, да? Я как бы не планировал никого брать, ну ладно. Да, это жестоко. Вы меня кучей валите, а у меня еще перезарядка должна быть. Да, они просто в мясо уходят. Зато будет что воякам и воякам. Заключенным на ужин. На тебе, паскуда. А вот этого мяса сейчас и нету. Сейчас так. И нету. Так. Че это? А, он стреляет, да. Нужно бы взорвать вот это и взять себе жизнь. Жизнь. Переключаем. Не, ну... Вот эта штука способна его, вот этого здорового... Способна завалить пулеметом даже. Где грузовик? Я его так поставил прям по центру, как они выйдут. А, они туда выживут. Твою мать. Сейчас он будет. Значит, это сволочь челюстью своей. But I might have underestimated the usefulness of your ape-like physique, Mr. Blaskovich. That you should. Tell me. What is it? Das Yichud is an ancient mystical society. For millennia, we have operated with utmost secrecy up until right now. What do? You pray? No, Mamali, we don't pray. We invent things, Mamali. The technology developed at Das Yichud is centuries ahead of anything you've ever seen or imagined, and highly dangerous in the wrong hands. The Nazis found our safekeep. They stole our secrets. They used them to win the war. Everything they have accomplished, everything. Was built upon our knowledge, but it wasn't the only safekeeper. We have hundreds of them hidden in the secret places of the world. Hundreds, some small and tentative like the ones the Nazis found. Others, great halls of knowledge stacked high, magnificent inventions, things that to you will seem like magic. Now, I can open for you the gates. Such a place. Getting there will be a challenge. What will it take? Well, the safekeeper's hidden deep below the Atlantic Ocean. We will need a U-boat capable of great depths. That's all. Stealing a goddamn Nazi U-boat? This is what you're proposing? Are you off your head, man? I know how to get a U-boat.
But for my plan to work, I need this thing operational. Can you do it? I'm a Dasyichod engineer. I can do this in my sleep. Good. We would need some additional features on it, too. I will prepare a specification for you. Blaskovich, help him out there, if you'd be so kind. Okay. Так. Мистер Бласкович, I will need some welding equipment. Сварочный аппарат. Ну, давайте найдем, можем его закончить. Привет. Джованни? А, ну да, теперь у нас их полно вот этих мудаков. Блин, где же мне тебе этот сварочный аппарат найти? По логике, внизу. Я бы его там оставил. Был бы разработчиком, оставил бы тут. Это они говорят, наверное, про нашего доктора Хауза. Или нет? Привет. Она меня никогда не перестанет удивлять. Она реально психанутая какая-то, долбанутая на всю голову. Ну, надеюсь, она когда-нибудь нам поможет, потому что сейчас толку от нее. Так, карта дополнена, но это нам нафиг не нужно, найти сварочный аппарат. Пойду поищу, хрен ли. Можно, конечно, сходить и в наши сны, у тебя наркоманские. Привет. Я его знаю, что Макс Хаус. То есть все забрали себе. Капитан Блескович. Thank you. Нашлись. Thank you for leading me back to my wife. Не за что. I had lost her. Как называлась эта песня, я забыл. Может, вот которая играет. Где-то тут играет мелодия. Ты жив? На имя его похож. Зачитай что-нибудь, чувак. Тут где-то играет мелодия детская. Я говорил, что я на iPad играл. Называется... Это Бетховен, по-моему. Письмо к Элизе. Или просто к Элизе. Или даже не так. Можете в комментариях написать, если кто знает. Если кто понял, о чем. Так, в ангаре. Где у нас ангар? Вон ангар. Нужно найти... О-о-о! Стоп. Опять этот звук сам. Нет, ты мне не нужен, Сезарь. Мне нужно... О! What do you want, Blaskowitz? Looking for the welder. You seen it? No, I don't think so. Oh, wait a minute. No, you're right, you're right. I was meaning to sort out the railing over by the secret fountain entrance. Fucking thing fell out of my hand into the water. I'm not busy at the moment, but on the welder, you go right on ahead and start swimming. The door. Ты что, дебил, блин, криворукий? Ну ёпт. Вот ты дебил, где он валяется? Так, давайте почитаем. Сварочный аппарат уронил близ тайного входа у фонтана. Мне надо выйти из главного зала на первом этаже через большую желтую дверь. Туда, куда нас не пускали... Что это? Какая-то херь только что была на мониторе. Несколько точек странных. Туда нас не пускали никогда. Вот, там сейчас... Тебя ж убили, твою мать. Вы видели, что вот эта кривозубая расстреляла их. Sorry, pal. Don't mean to, you know, derail your train of thought, but I need to get through that door. Fuck, please. What I think about, I'd rather not think about. That bad, huh? Jay would think that when Jay seen what I have, your mind would break like an egg. How come it has not happened? Well, maybe it has begun already and I just don't know it. World changing. No matter who you are or what you're made of. Thing is, you and me, we just gotta ride the whirlwind.
make it through to the other side. And kill all the Nazis? And kill all the Nazis. I will drink with you in celebration, Veneer, that time comes. Your arm. Так, тут мы никогда не были. А, давайте посмотрим, что у нас. Твою мать, оружие дали, не надо. В жопу это оружие. Не знаю, зачем я это сделал. Ныряем. Стоп, ну чё, аж туда упал? Да ладно. Ты чё, криворукий? Так, давайте посмотрим. Он должен был куда-то сюда, по сути, упасть. А, его могло унести. Сейчас давайте бахнем. Кажись, это отсюда мы пришли вообще изначально. Да, вот сейчас там фонтан, в который мы ныряли. Да-да-да. И где? Где аппарат, мать вашу? По идее, где-то тут должен быть, да? Или я не вижу его? Или его тут нет? Он что, нам наврал? Паскуда твой. Фергюс, блин, еще надо ему с мозгами разобраться. Твою мать. О-о-о. Ну как ты, криворукий, мог сюда закинуть? Так, тут у нас... Ну, это хорошо послушать, но можете почитать, но слушать я их как-то не хочу. Ух ты, интересно, давайте сегодня сплаваем вот сюда. Надеюсь, врагов тут не будет. Это было бы совсем неловко, если тут враги были. Чё-то я не вижу, куда дальше. Ну, допустим, там бы мы поднялись, да? Вот там, вот на лестничке. А дальше? Давайте поднимемся еще раз. Вот дверь какая-то. А туда можно было бы... А, ага, ни хрена не А. Так. Короче, звук такой... В какой же игре такой звук был? Мяу. Prey. Игра Prey. Я вспомнил. Добыча, по-моему, так. Несколько лет назад вышла. Помню, задротил. Там такие же звуки были. Ну, похожие. Так, ёптель, куда надо? Тут у нас так... Блин, интересно. Главное, зачем сюда дали доступ? И вот сюда зачем? Типа отсюда что-то сделать, сюда забраться, не? Да, я не думал, что в этой игре я... Не думал, что я запутаюсь. Ну, надо почаще смотреть наверх. Дядя Франк сказал, что террористы завезли плесень. Чего? Дядя Франк. Вот мы почти и вернулись. А вот мы и вернулись. Всё. А где это? Это, наверное, там, где 101 написано, да? Чё открылось? Ёб твою! Да ладно! Какого чёрта? Что они тут делают? Ой, я помню вот эти пулеметы, да-да-да, это я хорошо помню. Из старых Вольфенштейнов. Там где, да. Генриха Первого тоже, там был пулемет, чтобы его убить. Помню, проходили, да, было дело. Так, вот можно пойти вот сюда посмотреть.
Да, тут я потерял жизни. Ну, значит, план такой. Убиваем одного. Непонятная херь какая-то произошла. Вот, да, то есть... Так тупо в него стрелять тоже нельзя, конечно же. О, все. Давай, давай, давай. Все. Бежим, пока не пиздит. Давай, давай. Цель жизни. Хоть подзарядить можно. Так, один сдох. Да, с этой херью не побегаешь, конечно. Стреляем в плечи и в голову. Да, плечи, у них там защита хорошая. Чё-то как-то не хочет он сдыхать у меня. Теперь. Какой гений вообще придумал вот это вот всё. А? Фух. Это было... Хорошее такое испытание. Теперь офицер. Да, фрау. Какую жопу жалобу? Мы что? Мы что, прям возле этих офицеров, что ли? Она намазала себе губы помадой. Какой ужас, а? Как она вообще могла такое сделать? Так, я не знаю, что мы сейчас сделали. Вот тут вот открыли, да. Или это реальные немцы, или это у кого-то такие ролевые игры. Может, у нашей вот этой парочки. Так. Можно и сюда спуститься. И только сюда можно спуститься. Это архив, помню. Реально, сам полезешь, паскуда, блин. Мы такое пережили. Давайте отдадим этому чуваку нашему чуваку выпу. Херь, и можно будет закончить серию. На. Посмотрим. Катсценку. Уильям. Do you have a moment? Hast du Blaskowitz gesehen? Wieder mit dieser Unsinn! Mein Gott, was ist nur los mit dieser Leute? Нашлась минутка. It will happen, William. Вот поверь мне, лучше так не говорить, когда так говорят. Сразу же кого-то убивают. Слушай, вы там стену чуть не сломали, хватит. Так, ну что ж, туда мы уже отправимся в следующей серии. С вами был Ноксвелл. Не забудьте подписаться, поставить лайк и зайти в нашу группу ВКонтакте. Будем вас там ждать. Все, всем пока. Начнем уже плыть в следующей серии.